время незаслуженно забыты. Во-первых, средствами массовой информации эти песни изучают ни на одном радио, их не транслируют ни одно телевидение, но они очень-очень любимы и востребованы любителями творчества «Синей птицы». Ну и, наверное, вы, дорогие друзья, знаете, что популярность «Синей птицы» пришла, конечно же, с лирическими песнями. В основном это песни, да все, все без исключения песни «Синей птицы» — это песни о любви. А сейчас прозвучит песня о первой любви. Давайте вспомним.